Баба Вера, как всегда, с вами. Ну, что я хочу сказать? Вы не соскучились за мной? Не могу, мне говорят, тебе что, заняться нечем? Я там сегодня читала. Тебе что, заняться нечем? Бабушка, тебе сколько лет, ты дурью маешься? Маюсь, молодости маялась, старости маялась. А что поменялось? Человек я такой. Ну, маюсь. Так что маемся дальше. Сейчас мне скинули, меня очень просил Иван сыночку. Хуба-буба послушать, сделайте реакции. Хуба-буба, даже не представляю. Ну, хуба-буба. Короче, делаем реакции, вместе смотрим и вместе маемся дурью. Вперед! Это что, не включила? Еще раз. Вперед! Третий января. Ветер унесет, унесет нас вдаль. Зарисую небо розовыми облаками. Не грусти, малыш, прыгай со мной в рай. Пусть они завидуют и кличут дураками. А мы сами творим этот мир. И ты сладкая, как газировка. Я торчу на тебе, мой эфир. Не поможет мне кодировка. Капали, капали с неба капельки, капельки колы. Ты так любила жвачки, тебе носил по приколу. Я сумасшедший, наверное, но без тебя не смогу. И ты такая сладкая, хуба-буба. Я хочу тебя целовать прямо в губы. Внутри тебя наклейка, ай, по приколу. Я выпью тебе всю, как кока-колу. Реклама, что ли? Не поняла, не поняла. Ну, короче, просто парень без всяких там, знаете, вот понтов, голых тёлок, матов. И вот вам на, получилась классная песня. И все по приколу. Даже я попрыгала. Спортивного вида парень. Прыгает, девятка рядом, камыши какие-то, наверное, в наших камышах снимался. Камыши какие-то, и все ему по приколу. Короче, без никаких эффектов, я вижу, не добавлял, ничего, просто попрыгал, спел. И такой получился самый простой клип, вот, по приколу, и все, и пошло, и поехало, буба, хуба-буба, но многим понравилось, хоть и хуба-буба, так что и я, и мне понравилось, молодец парень. О, по-простому так, но цепляет, зацепил и бабушку. О, молодец, успехов, успехов. И что хочу сказать, когда станешь известным, о, не забудь за эту девятку, не зарывайся. А шансы есть, так что, ну что, класс. И самое большее, штаны понравились. Классные красные штаны. По приколу. Пока. До новых встреч.